Всем привет, с вами Доминика. В этом видео я буду показывать, как разжигать костер и т.д. Короче, поехали. Тут у нас я сегодня буду снимать со своей опять сестрой, но уже с другой. И поехали. Так, короче, мы вот уже выложили из кирпичиков кружочек и наломали туда веточек. Теперь нужно делать вот такие вот бумажные комочки. Надеюсь, вам видно, потому что яркое солнце светит. Короче, накидываем туда комочков. И потом на этом костре мы будем жарить хлеб. Так, пока тут делается наш костер, я пойду покажу вот эту ямищу. Ай, мамочки, я выжила. Короче, я сейчас нахожусь в этой яме. В этой гигантской яме. Но она, конечно, не очень глубокая, но зато длинная. И сейчас мне нужно будет как-то вылезать. Пипец. Короче, с горем пополам я вылезла. И сейчас я направляюсь как раз к нашему костру. Он уже почти готов. Осталось только поджечь. Так, где тут у нас зажигалка? Поджигаем? Много-много вот таких вот комочков, веточек маленьких, тоненьких, желательно сухих, чтобы они. И потом мы будем жарить на вот этих шампурах наш хлеб. Так, ну мы сейчас попробуем, надеюсь, у нас получится. Так, мы нашли уже наконец-то зажигалку и теперь поджигаем. Надеюсь, веточки подождутся тоже. Ай, я пошла. Да уж, надеюсь, вам видно. Он горит довольно хорошо. Только дует ветер, и надеюсь, он его не задует. Сейчас мы его разжигаем. И, наверное, уже нужно жарить хлеб. Ну, как-то так. Сейчас мы будем жарить хлеб. Короче, мы тут час или полчаса мучились с этим костром. В итоге он потух. Вот то, что у нас получилось. Короче, хлеб у нас только подгорел, а не поджарился. Мы, короче, сейчас я вам покажу, сожгли лопату.